Всем добрый день, друзья. Здравствуйте. Всем привет всем тем, кто нас смотрит. Я еду сейчас за пипетками или каплями, кто как называет. Это в районе, скажем, в 30-40 километрах от нас. Вот, потому что здесь пипетки стоят дорого, мне невыгодно покупать здесь. Я заказываю их поставщика, и мне привозят по умеренной цене, или по оптимальной цене, как это сказать. Вот, поэтому приходится хотя бы ехать самому за ними. Но это лучше, чем здесь покупать. Сейчас приеду на место, покажу вам тоже. Вот. Уже жарко становится немножко. Хотя прогноз показывал совсем другое, облачно. Но здесь я облака не так-то много вижу. Видимо, прогноз погоды иногда тоже ошибается. Вот. Погода отличная просто. Но я на всякий случай оделся чуть-чуть потеплее, потому что никогда не предугадаешь эту погоду, когда ей станет плохо. Так, вот, друзья. Вот. Привезли мне капли. Как говорится, получил я пипетки. Сейчас я еду заказывать крупы в этом магазине. Потому что, может быть, что не будет все, сколько нужно. Поэтому надо заказать заранее. Вот. Пока все. Привет, Света. Света уже скоро год исполняется, как здесь работает. Какого числа? 12 апреля. 12 апреля уже будет как год, как Света работает в нашем собачьем доме. Значит, что я делаю здесь? У меня здесь такие вот полки стоят, видите? 3-4. Это у меня заказ. Сейчас я вам все покажу. Это мне заказали полки для овощного магазина. Открывается магазин маленький. Знакомые заказали. Конечно, не за бесплатно. Вот, потому что у меня других куча дел. Я свои дела даже откладываю и не делаю. Потому что в приюте есть много дел важных, неотложных. Но когда дело касается нужды, и это надо заработать, вот, надо работать и брать заказы, как говорится, не касающиеся нашего приюта. Сейчас я вам покажу, что я делаю. Вот одну я уже собрал здесь. Здесь в мастерской это невозможно собирать. Такие полочки обычные. Сюда будут собирать ящики, как бы. Тары для овощей и фруктов. Это раз, два, три. Я временно закрылся, потому что я думаю, они меня поймут. Потому что надо работать. И 3. Это самое длинное. 1,80 м здесь. Значит, 1,50 м и 1,45 м. Еще 1,20 м. Вот это. Это 1,20 м. И это настенная будет. Настенная будет полка. Она такая вот, как сказать, вот такая. С уклоном. Вот. Вот так. Все, пока все. Я продолжаю работать. Надо сейчас прибить вот эти. Вот так. Я почему здесь работаю? Мне здесь удобно. Там в мастерской такие, как вот эти дикты, да, невозможно руками. А в мастерской они помещаются так неудобно. Там у меня другие инструменты. Поэтому я вытащил это сюда. Вот сюда у себя на крыльце
Вот здесь на балконе, ну как они называют, крыльцо в общем. Здесь я работаю. Все, пока. Значит, у нас сейчас соседский кот с отравлением. Оказываю первую помощь. Так, это такой кот, значит. Чай, да, был? Bilmirəm. Bilmiyorum, şu pişi взять. Да. Кот, значит, отравление. Я оказал первую помощь, дальше сами. Вот. Было сделано B6 и этот B-комплекс витамины и энтерсгель внутрь. Значит, сосед позвонил, сказал, что кот отравился, видимо, потому что изо рта шла пена и недомогание. Вот. Я сказал, что нужно к врачу, но первую помощь оказать надо было. Первая помощь это то, что я вам показал. А я боится. Мясо да надо, мясо. Вот это сейчас еще одна процедура. Biraz pisliyor vuruyordum. Yaxşıdır. Sabahımda bir de şey demeyi lazım bu. Esas. Messi. Значит, ей надо будет сделать этот самый вакцинацию и постричь ногти. Это пациент, еще один пациент на вакцинацию. Adı nerede bunun? Tommy. Tommy его зовут, мальчик. У него вакцинация запланирована. Tommy Джерри, да, в общем, Он Джеррис yok там. Все, вакцинация была проведена. Я еду домой. Значит, мне еще надо будет по дороге домой заехать, поставить, ну, там кошка. Надо поставить вакцинацию, постричь ногти, и потом домой. Собак пока что я не видел по дороге. Видимо, они где-то гуляют в другом месте. Как собаку вижу, тоже кроме мяса. У меня здесь я еще купил гречку. Настя взял мешков 5 гречки. Было столько. Завтра еще 5 мешков возьму. Портогал, апельсин, да, yani. Это апельсинчик. Ему надо было постричь когти, я его постриг. Очень агрессивный такой парень, видите. У меня... Оğlan da bu kız. Kız portakal. Это, оказывается, девочка. Красавица. Немножко агрессивная, так чуть-чуть совсем. Кусается. Вот. Но мы с ней справились. Дензели давай. Вот вижу собаку там. Сейчас позову, если придет. Ну, либо поставлю мясо там. Потом сама заберет. Всем добрый вечер, друзья. Соседи дали мне рыбу. Они не едят. У них целый холодильник. Им тоже дали, как бы. Но рыба не испорченная, да, чтобы вы знали. Просто они говорят, у нас никто не ест. Это не копченая рыба, а просто такая сырая. Вот. Говорит, можно собакам давать? Я говорю, нет, собакам я не даю рыбу. Так. Ну, я немножко опасаюсь, да, честно говоря, за эти косточки. Ну, как это называется. А кошкам, я говорю, можно. Ну вот, они мне дали рыбу, соседи.
Я сейчас нарезаю. Здесь вот целый такой пакет. Сейчас нарежу и дам этим кошкам нашим. Пусть едят. У нас сейчас ребята, здесь у меня сегодня день рождения, и ребята как бы зажгли костер. Сейчас я вам покажу. И здесь я первый раз это делаю, потому что раньше этого здесь не было. Новый год мы справляли, но Новруз Байрам не справляли. Сейчас я вам покажу костер. Какой обычай есть у нас. Вот такой у нас обычай. Мы зажигаем костер на Новруз Байрам. И это семейный тоже праздник, так же как Новый год. Правильно, его не встречать так, как Новый год, но он тоже семейный праздник. Будьте здоровы, берегите себя. Ой.